умер. Я же говорю, все хорошо. Здрасте. Добро пожалуйста. Добро пожаловать. Добро пожалуйста. Ты сейчас звонишь собаке? Я хочу нормальной человеческой жизни, такой, чтобы оглянуться и сказать, я прожил хорошую жизнь. Я ей говорю, да ничего не было, я тебя люблю. Она предатель, предатель. Прямо накакала. Любви хочется. Дело в том, что вы мне очень нравитесь, даже больше. Ну, просто у меня очень мало времени. Будем логичны, все равно этим кончится. Смотрите, вот смотрите, через минуту он скроется из вида. Да, они летят довольно быстро. Полетит самолет, унесет с собой маленькие, ни с чем не связанные мирки. Остановитесь, прислушайтесь к бесшумному вращению Земли. Прислушайтесь.